Я буду искать на чердаке свои старые фотографии. Я буду искать на чердаке свои старые фотографии. Я буду искать на чердаке свои старые фотографии. I will search the attic for my old photos. Я буду искать на чердаке свои старые фотографии. Она пришла на гала-вечер в стильном наряде. Она пришла на гала-вечер в стильном наряде. Она пришла на гала-вечер в стильном наряде. She wore a stylish outfit to the gala. Она пришла на гала-вечер в стильном наряде. Его стильная квартира была украшена современным искусством. Его стильная квартира была украшена современным искусством. Его стильная квартира была украшена современным искусством. His stylish apartment featured modern art. Его стильная квартира была украшена современным искусством. Моя бабушка всегда выглядела стильно в своих винтажных шляпках. Моя бабушка всегда выглядела стильно в своих винтажных шляпках. Моя бабушка всегда выглядела стильно в своих винтажных шляпках. My grandmother always looked stylish in her vintage hats. Моя бабушка всегда выглядела стильно в своих винтажных шляпках. Коридор был увешан старыми фотографиями. Коридор был увешан старыми фотографиями. Коридор был увешан старыми фотографиями. The corridor was lined with old photographs. Коридор был увешан старыми фотографиями. Пожалуйста, подождите в коридоре, пока вас не вызовут. Пожалуйста, подождите в коридоре, пока вас не вызовут. Пожалуйста, подождите в коридоре, пока вас не вызовут. Please wait in the corridor until you are called. Пожалуйста, подождите в коридоре, пока вас не вызовут. Ее кабинет находится в конце коридора на 3-м этаже. Ее кабинет находится в конце коридора на 3-м этаже. Ее кабинет находится в конце коридора на 3-м этаже. Her office is at the end of the corridor on the 3rd floor. Ее кабинет находится в конце коридора на 3-м этаже. Она нанесла слой краски поверх обоев. Она нанесла слой краски поверх обоев. Она нанесла слой краски поверх обоев. She added a layer of paint over the wallpaper. Она нанесла слой краски поверх обоев. Тонкий слой пыли покрывал старое пианино. Тонкий слой пыли покрывал старое пианино. Тонкий слой пыли покрывал старое пианино. A thin layer of dust covered the old piano. Тонкий слой пыли покрывал старое пианино. Твердый наружный слой защищает мягкую внутреннюю часть. Твердый наружный слой защищает мягкую внутреннюю часть. Твердый наружный слой защищает мягкую внутреннюю часть. The hard outer layer protects the soft inner part. Твердый наружный слой защищает мягкую внутреннюю часть. Понял, теперь до меня дошло. Понял, теперь до меня дошло. Понял, теперь до меня дошло. I understand, I'm under it now. Понял, теперь до меня дошло. Ты понял? Дай знать, если нужна помощь. Ты понял? Дай знать, если нужна помощь. Ты понял? Дай знать, если нужна помощь. Are you under it? Let me know if you need help. Ты понял? Дай знать, если нужна помощь. Как только ты все понял, остальное дается легче. Как только ты все понял, остальное дается легче. Как только ты все понял, остальное дается легче.
Once you're under it, the rest is easier. Как только ты все понял, остальное дается легче. Она купила новые лыжи для зимней поездки. Она купила новые лыжи для зимней поездки. Она купила новые лыжи для зимней поездки. She bought new skis for the winter trip. Она купила новые лыжи для зимней поездки. Я смазал лыжи воском перед первым снегопадом. Я смазал лыжи воском перед первым снегопадом. Я смазал лыжи воском перед первым снегопадом. I waxed my skis before the first snowfall. Я смазал лыжи воском перед первым снегопадом. Одна лыжа сломалась пополам при падении. Одна лыжа сломалась пополам при падении. Одна лыжа сломалась пополам при падении. One ski snapped in half during the fall. Одна лыжа сломалась пополам при падении. Обратное утверждение тоже верно. Обратное утверждение тоже верно. Обратное утверждение тоже верно. The converse statement is also true. Обратное утверждение тоже верно. Обратный довод был столь же убедительным. Обратный довод был столь же убедительным. Обратный довод был столь же убедительным. The converse argument was equally compelling. Обратный довод был столь же убедительным. Обратная ситуация гораздо хуже для малого бизнеса. Обратная ситуация гораздо хуже для малого бизнеса. Обратная ситуация гораздо хуже для малого бизнеса. The converse situation is far worse for small businesses. Обратная ситуация гораздо хуже для малого бизнеса. Он играл на скрипке на деревенских танцах. Он играл на скрипке на деревенских танцах. Он играл на скрипке на деревенских танцах. He played the fiddle at the country dance. Он играл на скрипке на деревенских танцах. В блюграссес-группе был умелый игрок на скрипке. В блюграссес-группе был умелый игрок на скрипке. В блюграссес-группе был умелый игрок на скрипке. The bluegrass band featured a skilled fiddle player. В блюграссес-группе был умелый игрок на скрипке. Мой дядя научил меня играть на скрипке, когда я был ребенком. Мой дядя научил меня играть на скрипке, когда я был ребенком. Мой дядя научил меня играть на скрипке, когда я был ребенком. My uncle taught me to play the fiddle as a child. Мой дядя научил меня играть на скрипке, когда я был ребенком. В дождь она надела желтый дождевик. В дождь она надела желтый дождевик. В дождь она надела желтый дождевик. She wore a yellow raincoat in the rain. В дождь она надела желтый дождевик. Из-за яркого дождевика его было легко заметить. Из-за яркого дождевика его было легко заметить. Из-за яркого дождевика его было легко заметить. The bright raincoat made him easy to spot. Из-за яркого дождевика его было легко заметить. Мой старый дождевик наконец начал протекать на прошлой неделе. Мой старый дождевик наконец начал протекать на прошлой неделе. Мой старый дождевик наконец начал протекать на прошлой неделе. My old raincoat finally started leaking last week. Мой старый дождевик наконец начал протекать на прошлой неделе. Музыка была слишком громкой, чтобы разговаривать. Музыка была слишком громкой, чтобы разговаривать. Музыка была слишком громкой, чтобы разговаривать.
The music was too loud for conversation. Музыка была слишком громкой, чтобы разговаривать. Она издала громкий радостный возглас, когда ее команда победила. Она издала громкий радостный возглас, когда ее команда победила. Она издала громкий радостный возглас, когда ее команда победила. She gave a loud cheer when her team won. Она издала громкий радостный возглас, когда ее команда победила. Не мог бы ты сделать эту громкую музыку немного потише? Не мог бы ты сделать эту громкую музыку немного потише? Не мог бы ты сделать эту громкую музыку немного потише? Could you turn that loud music down a little? Не мог бы ты сделать эту громкую музыку немного потише? Она вернулась на родину спустя 20 лет. Она вернулась на родину спустя 20 лет. Она вернулась на родину спустя 20 лет. She returned to her homeland after 20 years. Она вернулась на родину спустя 20 лет. Многие беженцы тоскуют по утраченной родине. Многие беженцы тоскуют по утраченной родине. Многие беженцы тоскуют по утраченной родине. Many refugees long for their lost homeland. Многие беженцы тоскуют по утраченной родине. Мой дед никогда не забывал свою родину в горах. Мой дед никогда не забывал свою родину в горах. Мой дед никогда не забывал свою родину в горах. My grandfather never forgot his homeland in the mountains. Мой дед никогда не забывал свою родину в горах. Она живет за границей уже 10 лет. Она живет за границей уже 10 лет. Она живет за границей уже 10 лет. She has lived abroad for 10 years. Она живет за границей уже 10 лет. Многие студенты один семестр учатся за границей. Многие студенты один семестр учатся за границей. Многие студенты один семестр учатся за границей. Many students study abroad for one semester. Многие студенты один семестр учатся за границей. Работа за границей может стать преображающим опытом. Работа за границей может стать преображающим опытом. Работа за границей может стать преображающим опытом. Working abroad can be a transformative experience. Работа за границей может стать преображающим опытом. Она написала стихотворение о своей бабушке. Она написала стихотворение о своей бабушке. Она написала стихотворение о своей бабушке. She wrote a poem about her grandmother. Она написала стихотворение о своей бабушке. Это стихотворение получило первый приз на фестивале. Это стихотворение получило первый приз на фестивале. Это стихотворение получило первый приз на фестивале. The poem won first prize at the festival. Это стихотворение получило первый приз на фестивале. Мои ученики выучили наизусть короткое стихотворение для школьной линейки. Мои ученики выучили наизусть короткое стихотворение для школьной линейки. Мои ученики выучили наизусть короткое стихотворение для школьной линейки. My students memorized a short poem for the assembly. Мои ученики выучили наизусть короткое стихотворение для школьной линейки. Общение со службой поддержки может обернуться сплошными хлопотами. Общение со службой поддержки может обернуться сплошными хлопотами. Общение со службой поддержки может обернуться сплошными хлопотами. Dealing with customer service can be a hassle.
Общение со службой поддержки может обернуться сплошными хлопотами. Избавьте себя от хлопот, забронировав онлайн. Избавьте себя от хлопот, забронировав онлайн. Избавьте себя от хлопот, забронировав онлайн. Avoid the hassle by booking online. Избавьте себя от хлопот, забронировав онлайн. Не берите на себя эти хлопоты, позвольте мне все сделать за вас. Не берите на себя эти хлопоты, позвольте мне все сделать за вас. Не берите на себя эти хлопоты, позвольте мне все сделать за вас. Don't go through that hassle. Let me do it for you. Не берите на себя эти хлопоты, позвольте мне все сделать за вас. Она заказала водку с тоником в баре. Она заказала водку с тоником в баре. Она заказала водку с тоником в баре. She ordered a vodka tonic at the bar. Она заказала водку с тоником в баре. Русская водка известна во всем мире. Русская водка известна во всем мире. Русская водка известна во всем мире. Russian vodka is famous worldwide. Русская водка известна во всем мире. Ты будешь водку или виски? Ты будешь водку или виски? Ты будешь водку или виски? Would you like vodka or whiskey? Ты будешь водку или виски? Служащий разложил документы по алфавиту. Служащий разложил документы по алфавиту. Служащий разложил документы по алфавиту. The clerk filed the documents alphabetically. Служащий разложил документы по алфавиту. Служащий быстро обработал бумаги. Служащий быстро обработал бумаги. Служащий быстро обработал бумаги. The clerk processed the paperwork quickly. Служащий быстро обработал бумаги. Попросите служащего помочь с документами. Попросите служащего помочь с документами. Попросите служащего помочь с документами. Ask the clerk for help with the paperwork. Попросите служащего помочь с документами. Ей приходилось терпеть боль молча. Ей приходилось терпеть боль молча. Ей приходилось терпеть боль молча. She had to bear the pain quietly. Ей приходилось терпеть боль молча. Колонна терпит на себе вес крыши. Колонна терпит на себе вес крыши. Колонна терпит на себе вес крыши. The pillar bears the weight of the roof. Колонна терпит на себе вес крыши. Я не могу терпеть просмотр фильмов ужасов. Я не могу терпеть просмотр фильмов ужасов. Я не могу терпеть просмотр фильмов ужасов. I can't bear watching horror movies. Я не могу терпеть просмотр фильмов ужасов. Она нарядилась для официального мероприятия. Она нарядилась для официального мероприятия. Она нарядилась для официального мероприятия. She dressed up for the formal event. Она нарядилась для официального мероприятия. Почему ты сегодня так нарядился? Почему ты сегодня так нарядился? Почему ты сегодня так нарядился? Why are you dressed up so nicely today? Почему ты сегодня так нарядился? Мы всегда наряжаемся, когда идем в оперу. Мы всегда наряжаемся, когда идем в оперу. Мы всегда наряжаемся, когда идем в оперу. We always dress up to go to the opera. Мы всегда наряжаемся, когда идем в оперу.
Она участвует в волонтерской работе каждые выходные. Она участвует в волонтерской работе каждые выходные. Она участвует в волонтерской работе каждые выходные. She engages in volunteer work every weekend. Она участвует в волонтерской работе каждые выходные. Дети участвуют во множестве занятий в летнем лагере. Дети участвуют во множестве занятий в летнем лагере. Дети участвуют во множестве занятий в летнем лагере. Children engage in many activities at summer camp. Дети участвуют во множестве занятий в летнем лагере. Врачи участвуют в непрерывном обучении. Врачи участвуют в непрерывном обучении. Врачи участвуют в непрерывном обучении. Doctors engage in continuous learning. Врачи участвуют в непрерывном обучении. Она управляла машиной, объезжая препятствие. Она управляла машиной, объезжая препятствие. Она управляла машиной, объезжая препятствие. She steered the car around the obstacle. Она управляла машиной, объезжая препятствие. Учителя управляют движением учеников к их целям. Учителя управляют движением учеников к их целям. Учителя управляют движением учеников к их целям. Teachers steer students toward their goals. Учителя управляют движением учеников к их целям. Пожалуйста, управляйте лодкой так, чтобы держаться подальше от скал. Пожалуйста, управляйте лодкой так, чтобы держаться подальше от скал. Пожалуйста, управляйте лодкой так, чтобы держаться подальше от скал. Please steer the boat away from the rocks. Пожалуйста, управляйте лодкой так, чтобы держаться подальше от скал. Она поздравила его с повышением. Она поздравила его с повышением. Она поздравила его с повышением. She congratulated him on the promotion. Она поздравила его с повышением. Позвольте поздравить вас с рождением прекрасного малыша. Позвольте поздравить вас с рождением прекрасного малыша. Позвольте поздравить вас с рождением прекрасного малыша. Let me congratulate you on your beautiful baby. Позвольте поздравить вас с рождением прекрасного малыша. Все поздравляли ее с получением стипендии. Все поздравляли ее с получением стипендии. Все поздравляли ее с получением стипендии. Everyone congratulated her on winning the scholarship. Все поздравляли ее с получением стипендии. Среди них выбери книгу, которая нравится тебе больше всего. Среди них выбери книгу, которая нравится тебе больше всего. Среди них выбери книгу, которая нравится тебе больше всего. Among these books, choose your favorite. Среди них выбери книгу, которая нравится тебе больше всего. Среди них она оказалась лучшей кандидаткой. Среди них она оказалась лучшей кандидаткой. Среди них она оказалась лучшей кандидаткой. Among these candidates, she was the best. Среди них она оказалась лучшей кандидаткой. Среди них правильный только один вариант. Среди них правильный только один вариант. Среди них правильный только один вариант. Among these options, only one is correct. Среди них правильный только один вариант. Она, вероятно, приедет завтра. Она, вероятно, приедет завтра. Она, вероятно, приедет завтра. She will probably arrive tomorrow. Она, вероятно, приедет завтра.
Сегодня днем, вероятно, пойдет дождь. Сегодня днем, вероятно, пойдет дождь. Сегодня днем, вероятно, пойдет дождь. It will probably rain this afternoon. Сегодня днем, вероятно, пойдет дождь. Он, вероятно, забыл о встрече. Он, вероятно, забыл о встрече. Он, вероятно, забыл о встрече. He probably forgot about the meeting. Он, вероятно, забыл о встрече. Демократия требует активного участия граждан. Демократия требует активного участия граждан. Демократия требует активного участия граждан. Democracy requires active citizen participation. Демократия требует активного участия граждан. Современные демократии регулярно проводят выборы. Современные демократии регулярно проводят выборы. Современные демократии регулярно проводят выборы. Modern democracies hold regular elections. Современные демократии регулярно проводят выборы. Здоровье демократии зависит от информированного электората. Здоровье демократии зависит от информированного электората. Здоровье демократии зависит от информированного электората. A healthy democracy depends on an informed electorate. Здоровье демократии зависит от информированного электората. Она декламировала стихотворение по памяти. Она декламировала стихотворение по памяти. Она декламировала стихотворение по памяти. She recited the poem from memory. Она декламировала стихотворение по памяти. Ученики декламировали таблицу умножения. Ученики декламировали таблицу умножения. Ученики декламировали таблицу умножения. Students recited the multiplication tables. Ученики декламировали таблицу умножения. Актер безупречно декламировал свои реплики. Актер безупречно декламировал свои реплики. Актер безупречно декламировал свои реплики. The actor recited his lines flawlessly. Актер безупречно декламировал свои реплики. Она потеряла свой багаж в аэропорту. Она потеряла свой багаж в аэропорту. Она потеряла свой багаж в аэропорту. She lost her baggage at the airport. Она потеряла свой багаж в аэропорту. Ручной багаж должен помещаться на верхней полке. Ручной багаж должен помещаться на верхней полке. Ручной багаж должен помещаться на верхней полке. Carry-on baggage must fit overhead. Ручной багаж должен помещаться на верхней полке. Не забудьте взвесить багаж перед вылетом. Не забудьте взвесить багаж перед вылетом. Не забудьте взвесить багаж перед вылетом. Don't forget to weigh your baggage before the flight. Не забудьте взвесить багаж перед вылетом. Подушка была мягкой и удобной. Подушка была мягкой и удобной. Подушка была мягкой и удобной. The pillow was soft and comfortable. Подушка была мягкой и удобной. Глина была достаточно мягкой, чтобы лепить ее руками. Глина была достаточно мягкой, чтобы лепить ее руками. Глина была достаточно мягкой, чтобы лепить ее руками. The clay was soft enough to shape with her hands. Глина была достаточно мягкой, чтобы лепить ее руками. Он сжал мягкий хлеб между пальцами. Он сжал мягкий хлеб между пальцами.
Он сжал мягкий хлеб между пальцами. He pressed the soft bread between his fingers. Он сжал мягкий хлеб между пальцами. Во время болезни она потеряла аппетит. Во время болезни она потеряла аппетит. Во время болезни она потеряла аппетит. She lost her appetite during the illness. Во время болезни она потеряла аппетит. Его аппетит к приключениям был безграничен. Его аппетит к приключениям был безграничен. Его аппетит к приключениям был безграничен. His appetite for adventure was unlimited. Его аппетит к приключениям был безграничен. Долгая прогулка всегда обостряет мой аппетит. Долгая прогулка всегда обостряет мой аппетит. Долгая прогулка всегда обостряет мой аппетит. A long walk always sharpens my appetite. Долгая прогулка всегда обостряет мой аппетит. Психолог помог ей пережить эту травму. Психолог помог ей пережить эту травму. Психолог помог ей пережить эту травму. The psychologist helped her process the trauma. Психолог помог ей пережить эту травму. Спортивные психологи работают со спортсменами. Спортивные психологи работают со спортсменами. Спортивные психологи работают со спортсменами. Sports psychologists work with athletes. Спортивные психологи работают со спортсменами. Мой психолог помог мне справиться с тревожностью. Мой психолог помог мне справиться с тревожностью. Мой психолог помог мне справиться с тревожностью. My psychologist helped me cope with anxiety. Мой психолог помог мне справиться с тревожностью. Она купила новую обувь для поездки. Она купила новую обувь для поездки. Она купила новую обувь для поездки. She bought new footwear for the trip. Она купила новую обувь для поездки. Удобная обувь важна для пеших походов. Удобная обувь важна для пеших походов. Удобная обувь важна для пеших походов. Comfortable footwear is important for hiking. Удобная обувь важна для пеших походов. Удобная обувь делает долгие перелеты более легкими. Удобная обувь делает долгие перелеты более легкими. Удобная обувь делает долгие перелеты более легкими. Comfortable footwear makes long flights easier. Удобная обувь делает долгие перелеты более легкими. Она прочитала дочери сказку. Она прочитала дочери сказку. Она прочитала дочери сказку. She read her daughter a fairy tale. Она прочитала дочери сказку. Сказки увлекают детей на протяжении веков. Сказки увлекают детей на протяжении веков. Сказки увлекают детей на протяжении веков. Fairy tales have captivated children for centuries. Сказки увлекают детей на протяжении веков. В современных сказках часто бывают неожиданные повороты. В современных сказках часто бывают неожиданные повороты. В современных сказках часто бывают неожиданные повороты. Modern fairy tales often have surprising twists. В современных сказках часто бывают неожиданные повороты. Лифт сломался между этажами. Лифт сломался между этажами. Лифт сломался между этажами. The elevator broke down between floors. Лифт сломался между этажами.
Современные лифты удивительно надежны. Современные лифты удивительно надежны. Современные лифты удивительно надежны. Modern elevators are remarkably reliable. Современные лифты удивительно надежны. Поднимитесь, пожалуйста, на лифте на 5-й этаж. Поднимитесь, пожалуйста, на лифте на 5-й этаж. Поднимитесь, пожалуйста, на лифте на 5-й этаж. Take the elevator to the 5th floor, please. Поднимитесь, пожалуйста, на лифте на 5-й этаж. Церковный хор выступил великолепно. Церковный хор выступил великолепно. Церковный хор выступил великолепно. The church choir performed beautifully. Церковный хор выступил великолепно. Школьные хоры поют на выпускных вечерах. Школьные хоры поют на выпускных вечерах. Школьные хоры поют на выпускных вечерах. School choirs perform at graduation. Школьные хоры поют на выпускных вечерах. Прошлой осенью мой сын записался в школьный хор. Прошлой осенью мой сын записался в школьный хор. Прошлой осенью мой сын записался в школьный хор. My son joined the school choir last fall. Прошлой осенью мой сын записался в школьный хор. Цветы поникли без воды. Цветы поникли без воды. Цветы поникли без воды. The flowers droop without water. Цветы поникли без воды. Ее плечи поникли от разочарования. Ее плечи поникли от разочарования. Ее плечи поникли от разочарования. Her shoulders drooped in disappointment. Ее плечи поникли от разочарования. Усталые подсолнухи поникли в послеполуденную жару. Усталые подсолнухи поникли в послеполуденную жару. Усталые подсолнухи поникли в послеполуденную жару. Tired sunflowers drooped in the afternoon heat. Усталые подсолнухи поникли в послеполуденную жару. Могучий дуб простоял несколько столетий. Могучий дуб простоял несколько столетий. Могучий дуб простоял несколько столетий. The mighty oak tree stood for centuries. Могучий дуб простоял несколько столетий. Старый дуб растет рядом с деревенской церковью. Старый дуб растет рядом с деревенской церковью. Старый дуб растет рядом с деревенской церковью. An old oak grows beside the village church. Старый дуб растет рядом с деревенской церковью. Гигантский дуб давал тень нашему двору на протяжении многих поколений. Гигантский дуб давал тень нашему двору на протяжении многих поколений. Гигантский дуб давал тень нашему двору на протяжении многих поколений. A giant oak shaded our backyard for generations. Гигантский дуб давал тень нашему двору на протяжении многих поколений. Карандаш был длиной 15 сантиметров. Карандаш был длиной 15 сантиметров. Карандаш был длиной 15 сантиметров. The pencil was 15 centimeters long. Карандаш был длиной 15 сантиметров. 1 сантиметр равен примерно 0,4 дюйма. 1 сантиметр равен примерно 0,4 дюйма. 1 сантиметр равен примерно 0,4 дюйма. 1 centimeter equals about 0.4 inches. 1 сантиметр равен примерно 0,4 дюйма. Я отрезал кусок шириной ровно 5 сантиметров.
Я отрезал кусок шириной ровно 5 сантиметров. Я отрезал кусок шириной ровно 5 сантиметров. I cut a piece exactly 5 centimeters wide. Я отрезал кусок шириной ровно 5 сантиметров. Финальный экзамен охватывает весь материал. Финальный экзамен охватывает весь материал. Финальный экзамен охватывает весь материал. The final exam covers all the material. Финальный экзамен охватывает весь материал. Финальный ответ – да. Финальный ответ – да. Финальный ответ – да. The final answer is yes. Финальный ответ – да. Мой профессор объявил сегодня финальный срок сдачи. Мой профессор объявил сегодня финальный срок сдачи. Мой профессор объявил сегодня финальный срок сдачи. My professor announced the final deadline today. Мой профессор объявил сегодня финальный срок сдачи. Смотри на эту прекрасную картину. Смотри на эту прекрасную картину. Смотри на эту прекрасную картину. Look at this beautiful painting. Смотри на эту прекрасную картину. Смотри в обе стороны, прежде чем переходить улицу. Смотри в обе стороны, прежде чем переходить улицу. Смотри в обе стороны, прежде чем переходить улицу. Look both ways before crossing the street. Смотри в обе стороны, прежде чем переходить улицу. Пожалуйста, посмотри минутку в окно. Пожалуйста, посмотри минутку в окно. Пожалуйста, посмотри минутку в окно. Please look out the window for a moment. Пожалуйста, посмотри минутку в окно. Пожалуйста, перестаньте разговаривать во время лекции. Пожалуйста, перестаньте разговаривать во время лекции. Пожалуйста, перестаньте разговаривать во время лекции. Please stop talking during the lecture. Пожалуйста, перестаньте разговаривать во время лекции. Поезд остановился на следующей станции. Поезд остановился на следующей станции. Поезд остановился на следующей станции. The train stopped at the next station. Поезд остановился на следующей станции. Дождь наконец остановился во второй половине дня. Дождь наконец остановился во второй половине дня. Дождь наконец остановился во второй половине дня. The rain finally stopped in the afternoon. Дождь наконец остановился во второй половине дня. При виде этого она почувствовала инстинктивное отвращение. При виде этого она почувствовала инстинктивное отвращение. При виде этого она почувствовала инстинктивное отвращение. She felt instinctive repulsion at the sight. При виде этого она почувствовала инстинктивное отвращение. Я почувствовал сильное отвращение, когда увидел паука. Я почувствовал сильное отвращение, когда увидел паука. Я почувствовал сильное отвращение, когда увидел паука. I felt strong repulsion when I saw the spider. Я почувствовал сильное отвращение, когда увидел паука. Его жестокость наполнила ее отвращением. Его жестокость наполнила ее отвращением. Его жестокость наполнила ее отвращением. His cruelty filled her with repulsion. Его жестокость наполнила ее отвращением. Она немного изменила рецепт. Она немного изменила рецепт. Она немного изменила рецепт.
She modified the recipe slightly. Она немного изменила рецепт. Можешь ли ты изменить свои планы на поездку? Можешь ли ты изменить свои планы на поездку? Можешь ли ты изменить свои планы на поездку? Can you modify your travel plans? Можешь ли ты изменить свои планы на поездку? Портной изменил мое платье, чтобы оно лучше сидело. Портной изменил мое платье, чтобы оно лучше сидело. Портной изменил мое платье, чтобы оно лучше сидело. The tailor modified my dress to fit better. Портной изменил мое платье, чтобы оно лучше сидело. Посадка начинается в 3 часа. Посадка начинается в 3 часа. Посадка начинается в 3 часа. Boarding begins at 3 o'clock. Посадка начинается в 3 часа. Посадка в самолет заняла 20 минут. Посадка в самолет заняла 20 минут. Посадка в самолет заняла 20 минут. Boarding the plane took 20 minutes. Посадка в самолет заняла 20 минут. Посадка начнется буквально через несколько минут. Посадка начнется буквально через несколько минут. Посадка начнется буквально через несколько минут. Boarding will begin in just a few minutes. Посадка начнется буквально через несколько минут. Она дала правильный ответ. Она дала правильный ответ. Она дала правильный ответ. She gave the correct answer. Она дала правильный ответ. У меня нет ответа на этот вопрос. У меня нет ответа на этот вопрос. У меня нет ответа на этот вопрос. I don't have an answer to that question. У меня нет ответа на этот вопрос. Он долго ждал ответа на свое письмо. Он долго ждал ответа на свое письмо. Он долго ждал ответа на свое письмо. He waited a long time for an answer to his letter. Он долго ждал ответа на свое письмо. Ее обязательство перед делом было непоколебимым. Ее обязательство перед делом было непоколебимым. Ее обязательство перед делом было непоколебимым. Her commitment to the cause was unwavering. Ее обязательство перед делом было непоколебимым. Брак требует обязательства на всю жизнь. Брак требует обязательства на всю жизнь. Брак требует обязательства на всю жизнь. Marriage requires lifelong commitment. Брак требует обязательства на всю жизнь. Волонтерство требует настоящего обязательства уделять время. Волонтерство требует настоящего обязательства уделять время. Волонтерство требует настоящего обязательства уделять время. Volunteering requires a real commitment of time. Волонтерство требует настоящего обязательства уделять время. Она решила уйти с вечеринки пораньше. Она решила уйти с вечеринки пораньше. Она решила уйти с вечеринки пораньше. She decided to leave the party early. Она решила уйти с вечеринки пораньше. Мне нужно уходить через 10 минут. Мне нужно уходить через 10 минут. Мне нужно уходить через 10 минут. I have to leave in 10 minutes. Мне нужно уходить через 10 минут. Нам следует уйти, пока не стемнело. Нам следует уйти, пока не стемнело. Нам следует уйти, пока не стемнело. We should leave before it gets dark.
Нам следует уйти, пока не стемнело. Результаты теста были отличными. Результаты теста были отличными. Результаты теста были отличными. The test results were excellent. Результаты теста были отличными. Упорный труд приносит положительные результаты. Упорный труд приносит положительные результаты. Упорный труд приносит положительные результаты. Hard work brings positive results. Упорный труд приносит положительные результаты. Я с тревогой жду результатов анализов. Я с тревогой жду результатов анализов. Я с тревогой жду результатов анализов. I'm anxiously awaiting the lab results. Я с тревогой жду результатов анализов. Пожалуйста, помоги мне отнести эти коробки. Пожалуйста, помоги мне отнести эти коробки. Пожалуйста, помоги мне отнести эти коробки. Please help me carry these boxes. Пожалуйста, помоги мне отнести эти коробки. Она помогала брату с домашним заданием. Она помогала брату с домашним заданием. Она помогала брату с домашним заданием. She helped her brother with homework. Она помогала брату с домашним заданием. Соседи помогают друг другу в чрезвычайных ситуациях. Соседи помогают друг другу в чрезвычайных ситуациях. Соседи помогают друг другу в чрезвычайных ситуациях. Neighbors help each other in emergencies. Соседи помогают друг другу в чрезвычайных ситуациях. Она будет пытаться закончить отсчет сегодня вечером. Она будет пытаться закончить отсчет сегодня вечером. Она будет пытаться закончить отсчет сегодня вечером. She will try to finish the report tonight. Она будет пытаться закончить отсчет сегодня вечером. Он изо всех сил пытался открыть застрявшую дверь. Он изо всех сил пытался открыть застрявшую дверь. Он изо всех сил пытался открыть застрявшую дверь. He tried hard to open the stuck door. Он изо всех сил пытался открыть застрявшую дверь. Они пытаются накопить достаточно денег на дом. Они пытаются накопить достаточно денег на дом. Они пытаются накопить достаточно денег на дом. They are trying to save enough money for a house. Они пытаются накопить достаточно денег на дом. Его патроним указывал на имя отца. Его патроним указывал на имя отца. Его патроним указывал на имя отца. His patronymic indicated his father's name. Его патроним указывал на имя отца. Русские патронимы широко распространены. Русские патронимы широко распространены. Русские патронимы широко распространены. Russian patronymics are common. Русские патронимы широко распространены. Русский патроним отдает дань имени отца. Русский патроним отдает дань имени отца. Русский патроним отдает дань имени отца. A Russian patronymic honors the father's first name. Русский патроним отдает дань имени отца.